Когда мальчик познакомился со своей новорожденной сестрой, его высказывания шокировали семью, побудив отца принять решение, изменившее его жизнь, и подать на развод. В напряженной атмосфере больницы Майкл и его сын Алекс были рады познакомиться с новым членом их семьи. Когда они вошли в родильное отделение, медсестры встретили их улыбками и вскоре внесли новорожденную девочку. Это был счастливый момент, который неожиданно перерос в нечто большее, когда Алекс, внимательно присмотревшись к своей новой сестре, отметил, что она очень похожа на их соседа, мистера Томас. Майкл нервно отшутился, но комментарий Алекса уже заставил его задуматься. Впервые, держа на руках дочь, он был отвлечен замечанием сына. Он не мог избавиться от чувства неловкости, особенно когда заметил, что у малышки были некоторые черты лица, которые казались странно знакомыми, но не совсем походили на его собственные, например, милые ямочки на щеках или разрез глаз. Больничная палата с пищащими мониторами и тихими звуками младенца, казалось, окружила его, пока он думал о том, что сказал Алекс. Тем временем Лора, которая отдыхала после родов, заметила, что Майкл ведет себя по-другому. Она подумала, что он просто волнуется, как и многие молодые папы. Но на самом деле Майкла обеспокоил неожиданный комментарий Алекса и странная мысль о том, что ребенок похож на их соседа. Ситуация обострилась, когда Майкл увидел мистера Томаса в коридоре больницы, который пришел навестить кого-то другого. Присутствие мистера Томаса там было простым совпадением, но Майклу это показалось плохой шуткой, что сделало его еще более подозрительным. Движимый внезапным желанием, Майкл завел непринужденную беседу с медсестрой, косвенно расспрашивая о чертах лица ребенка и о том, похожа ли она на кого-нибудь из членов семьи, кого мог бы заметить персонал больницы. Медсестра, не зная о сомнениях Майкла, как бы невзначай упомянула, что у ребенка были какие-то уникальные черты, которые на самом деле не соответствовали обычному образу семьи, что еще больше встревожило Майкла. Когда они уже собирались выписываться из больницы, их ждало еще одно потрясение. Ему. Майкл нашел открытку от мистера Томаса в больничной сумке Лоры, когда собирал их вещи. Открытка была полна приятных слов и личного послания, намекающего на их близость, о которой Майкл не подозревал. Эта находка сделала Майкла еще более подозрительным, превратив его беспокойство в твердое решение выяснить, что на самом деле происходит между Лорой и их соседом. Через несколько недель после визита в больницу дома все стало по-другому. Майкл не мог перестать думать обо всем этом и внимательно наблюдал за Лорой и ребенком, за всей семьей, выискивая хоть какой-нибудь маленький знак, который мог бы раскрыть большую тайну. Его беспокойство возросло, когда он заметил, что черты лица ребенка больше напоминают ему мистера Томаса, чем его самого. Однажды ясным днем, когда Майкл работал в саду, он увидел в кухонном окне нечто, что его обеспокоило. Лаура разговаривала по видеосвязи и смеялась так, что казалась слишком счастливой, особенно учитывая все это напряжение, возникшее в последнее время. Майкл подошел ближе и увидел, что она разговаривает с мистером Томасом. Это еще больше расстроило Майкла, усилив его подозрение о том, что на самом деле происходит между ними. Желая узнать больше, Майкл решил устроить барбекю по соседству на следующих выходных, пригласив всех жителей квартала, включая мистера Томаса. Он планировал использовать это мероприятие, чтобы понаблюдать за тем, как Лора и его соседи ведут себя друг с другом. Во время барбекю он замечал такие мелочи, как то, что они обменивались быстрыми взглядами или шептались друг с другом, которые, казалось, много значили для него, заставляя его еще больше сомневаться и беспокоиться об их отношениях. На той же неделе беспокойство Майкла возросло еще больше, когда он нашел на чердаке кучу старых фотографий. Просматривая их, Майкл обратил внимание на одну фотографию. На ней были изображены Лора и мистер Томас на вечеринке у друзей еще до того,
как у них начались проблемы в браке. Они были близки, даже слишком близки для просто друзей, что заставило Майкла задуматься, насколько длительной и глубокой была их связь. Движимый своими страхами, Майкл в тот же день решил нанять частного детектива. Он не стал вдаваться в подробности, но попросил следователя выяснить, чем занималась Лора в последнее время, особенно ее общение с мистером Томас. Пока они ждали результатов расследования, дома произошли некоторые изменения. Лора, возможно, почувствовав напряжение, предложила им начать проводить больше времени вместе, как семья. Несмотря на то, что она хотела все исправить, эта внезапная перемена вызвала у Майкла еще большие подозрения, и он задался вопросом, почему она вдруг так заинтересовалась семейным времяпрепровождением. Тем временем следователь потихоньку копался в происходящем и начал находить некоторые тревожные детали. Оказалось, что Лора и мистер Томпсон часто созванивались во время ее беременности и несколько раз встречались в местном кафе, обычно прямо перед приходом Майкла с работы. Эта новость подтвердила его опасения по поводу их частых тайных встреч, заставив его ужаснуться при мысли о том, что его семья может развалиться. Следователь также выяснил, что Лора купила второй телефон только для того, чтобы разговаривать с мистером Томасом. Майкл нашел этот секретный телефон, спрятанный в гардеробе его жены, но самый сильный удар был нанесен, когда следователь вручил ему фотографии и подробный отчет о произошедшем. Лора встречается с мистером Томасом в укромной части парка. На фотографиях было запечатлено то, что выглядело как очень близкий личный разговор, разрушающий все надежды, которые еще оставались у Майкла. Его мир, который раньше строился на доверии и общих мечтах, теперь, казалось, едва держался на плаву, готовый развалиться в любой момент. Эти потрясения, обрушивавшиеся одно за другим, вызвали в Майкле новую бурю эмоций и довели его до критической точки. Он понял, что ему нужно серьезно и безотлагательно поговорить с Лорой. Ранним утром он решил, что пришло время разобраться с делами. Его голова была забита неприятными вещами, которые он узнал за последние недели, и каждая из них громоздилась, как огромная стена предательства, которую, казалось, было невозможно преодолеть. Он планировал поговорить с женой, как только она проснется, но события приняли неожиданный оборот. Пока Майкл был на кухне, вошла Лора с решительным выражением лица. Прежде чем Майкл смог начать разговор, она сказала ему, что уже давно знала о частном детективе. Она заметила незнакомую машину, припаркованную дальше по улице, и догадалась, что задумал Майкл. Она не была оскорбительной, когда призналась в этом. Напротив, казалось, что она готова встретить все, что бы ни случилось. Майкла вывела из себя ее спокойствие, и они сразу же начали ссориться. В этот момент в комнате стало еще тяжелее, когда раздался неожиданный стук в дверь. Это был мистер Томас, который думал, что Майкл уже ушел на работу и хотел обсудить с Лорой что-то важное и срочное. Из-за того, что он выбрал неподходящий момент, ситуация переросла в конфронтацию, которой никто из них не ожидал. Майкл, охваченный гневом и шоком, почувствовал, что все выходит из-под контроля. Мистер Томас произвел еще одно потрясающее впечатление. Он уезжал, устроился на работу в другой штат и приехал попрощаться. Он чувствовал себя виноватым за те неприятности, которые причинил своим соседям, хотя и не осознавал в полной мере, какой хаос вызвали его действия. В разгар всего этого Лора не выдержала и призналась. Она призналась, что у нее были отношения с мистером Томасом, но утверждала, что они закончились несколько месяцев назад. Она объяснила, что чувствовала себя одинокой и эмоционально покинутой. Поскольку работа Майкла поглощала все больше и больше его внимания, роман, по ее словам, был ее способом справиться с ситуацией, а не способом разорвать их брак, которым она по-прежнему дорожила. Это признание привело к еще одному огромному, душераздирающему открытию. Лаура не была уверена, кто был отцом их дочери. Это сомнение снедало ее, и она держала его при себе, надеясь, что ее страхи были всего лишь опасениями.
Она предложила им пройти тест на отцовство, чтобы наконец узнать правду, надеясь, что каким бы ни был результат, это поможет им начать что-то исправлять. После всех этих напряженных споров Майкл на следующий день погрузился в глубокие раздумья. Он был в ярости и ничего так сильно не хотел, как развода, но в то же время мысль о разрушении своей семьи вызывала у него тошноту. Он все еще любил Лору, несмотря на предательство, и не мог смириться с тем, что не видит своего ребенка каждый день. Или ему следует говорить «ребенка». Идея теста на отцовство была пугающей. Она могла либо помочь наладить их семью, либо разрушить ее окончательно. Когда настал день теста, и Майкл, и Лора встретили его с тяжелым сердцем, отягощенные тем, что они могли узнать. Затем, пока они ждали результатов теста, Майкл наткнулся на множество электронных писем, которые Лора отправляла терапевту. Оказалось, что Лауры помогали справиться с чувством вины и лучше разобраться в своих чувствах. Узнав о ее тайных проблемах с психическим здоровьем, которые она скрывала, потому что боялась осуждения со стороны Майкла, Майкл еще больше усложнил свои эмоции. Он испытывал смесь гнева и нового понимания Лауры. Как он мог быть настолько слеп к страданиям своей жены, но в то же время, почему она не доверилась ему? Когда пришли результаты теста на установление отцовства, они подтвердили, что мистер Томас действительно был биологическим отцом ребенка. Эта правда, хоть и была душераздирающей, прояснила всю путаницу, позволив Майклу увидеть все более ясно, хотя это и причиняло боль. Как раз в тот момент, когда он пытался осознать это, его постигло еще одно потрясение. Частный детектив рассказал ему о некоторых денежных операциях, которые он обнаружил между Лорой и мистером Томасом, намекнув, что их отношения могли быть более сложными и, возможно, предполагали финансовую помощь. Столкнувшись с этим, Лора объяснила, что на самом деле эти деньги были взяты взаймы мистером Томасом в трудные финансовые времена для их семьи, о чем Майкл не знал, потому что был так поглощен работой. Это открыло ему глаза на то, с каким тяжелым финансовым положением Лора справлялась в одиночку, и пролило свет на некоторые решения, которые она принимала, когда чувствовала себя уязвимой. Несмотря на то, что Майкл в очередной раз почувствовал себя преданным, он также чувствовал вину за то, что не понимал, как сильно страдала его жена. Разбираясь со всеми этими разоблачениями, Майкл и Лора решили, что пришло время обратиться к адвокату, чтобы выяснить, что будет дальше. В офисе адвоката они обсудили различные сценарии, от того, как стать совместным родителем, до того, кто будет заботиться об их дочери, смешивая юридические детали со своими личными чувствами. Во время одного из таких обсуждений адвокат случайно нашел письмо, которое написала Лора. Майкл сразу после рождения их ребенка, но так и не отправил письмо. Письмо было полно сожалений, любви к Майклу и надежды, что он сможет простить ее, и, возможно, они смогут начать все сначала, независимо от того, кто был отцом. Неожиданное обнаружение неотправленного письма Лоры заставило Майкла взглянуть на вещи по-другому. Речь шла уже не только о предательстве и лжи, но и о трудных временах и молчаливых призывах о помощи, которых он раньше не замечал. Благодаря этому более широкому пониманию он почувствовал, что даже если их брак не удастся спасти, они все равно смогут работать вместе, чтобы заботиться о своих детях. Когда все стало успокаиваться после всех этих потрясений и жестких разговоров, Майкл и Лора начали приспосабливаться к новой реальности. Когда начался бракоразводный процесс, они оба согласились сохранить дружеские отношения ради своих детей. Но жизнь еще не закончила бросать им вызов. Несколько недель спустя Лора получила предложение о работе, из-за которого ей пришлось переехать в другой штат. Для нее это был отличный шанс начать все сначала и построить новую жизнь самостоятельно, но это также означало бы переезд Алекса и могло бы испортить планы по опеке, которые они только начинали разрабатывать. Лора застряла, пытаясь сделать выбор между продвижением по службе и сохранением стабильности для детей. Пока она обдумывала варианты,
Майклу пришла в голову неожиданная идея. Он предложил ей тоже переехать и найти работу неподалеку от того места, где будет работать Лора. Он хотел сохранить семью настолько сплоченной, насколько это возможно, даже если они разведутся. Закручиваться. Это предложение застало Лору врасплох. Она ожидала, что совместное воспитание будет более трудным. В будущем все еще будет непросто. Но она знала, что может рассчитывать на Майкла, несмотря на всю боль, которую она ему причинила. Она всегда будет сожалеть о том, что изменила ему, но все равно была благодарна за то, что он появился в ее жизни. Какой неожиданный поворот. Отнеслись бы вы с таким же пониманием, как Майкл, если бы узнали, что у вашего супруга был роман, который закончился беременностью? Дайте нам знать в комментариях ниже.